Мы начинаем монтаж теплого пола на основе современной инфракрасной системы. Кладем подложку. Теперь очередь нагревательного элемента с карбоновым слоем. При подаче электричества он излучает инфракрасные лучи. Они попадают на другие поверхности и предметы, и все объекты в комнате становятся своеобразными нагревателями. Все это похоже на действие солнечного света. Важно, что тепло излучает каждый сантиметр пленки, поэтому система очень экономичная. Монтаж прост и занимает буквально пару часов. А Наташа Барбье отправилась в гости к давней знакомой Михаилу